Дорожный рабочий погиб, а двое его коллег доставлены в больницу в результате ДТП. Трагедия произошла во вторник днем недалеко от города Бенешть, района Теленешть. По данным полиции, водитель грузовика не справился с управлением и сбил 33-летнего сотрудника дорожно-ремонтной компании. Последний скончался на месте. После удара транспортное средство столкнулось с легковым автомобилем, припаркованным на обочине. Машину отбросило на двух других рабочих. Они госпитализированы. Правоохранители сообщают, что водитель большегруза не был пьян. Причины и обстоятельства инцидента устанавливает полиция.